108 Харинам. Все вместе, давай. Раз, два, три.
Ну прикольно посмотреть. Ну скажите Хари Кришна. Хари Кришна, скажите. Хари Кришна. Что вы чувствуете, когда преданных видите Кришна? Или если вы первый раз, просто что вы почувствовали, скажите? Очень приятно видеть людей, которые прославляют какие-то идеи, что нужно делать мир лучше. Спасибо. Класс. Есть источник идеи, его Кришна зовут. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Сердце, что вы чувствуете? Сегодня Христос воскрес. Да. Я желаю всем счастья. Да, и Всем мы, людям на земле. и мы воспеваем Его Бога. Хорошо. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Что чувствуешь на сердце? Счастье. Счастье, здорово. Классно потанцевал. Спасибо. Спасибо. Совершать молитвенную практику. Кто-то любит кушать освященную Хари пищу. Кришна, скажите Хари Кришна. Петь Хари Хари Кришна. Кришна мантру. Хари Кришна мантра — это имена Господа трансцендентная, которая Пару слов освобождает от человека сердца, что чувствуете? от уз материального Мне все мира, нравится, да, интересно и классно. Мне понравилось. греховной деятельности, Спасибо. Скажите Хари которую Кришна. мы совершали, дает человеку Хари возможность Кришна. полюбить Кришну. Еще не успели. От сердца. Еще, приятно удивлен. Да? Такое в нашем городе очень редко можно увидеть. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна.
сердца, что чувствуете? Давай. Пись. Спасибо. Скажите вместе Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Спасибо. Хари Рама. Хари Рама. Так танцевали. Скажите пару слов, что вы чувствовали от сердца. Я чувствую, Да. что Бог со мной, Бог меня любит. Класс. Я купаюсь в любви Божьей. Здорово. Поняли? Спасибо. Скажите Хари Кришна. Что? Хари Кришна. Харе Кришна. Кришна. Хари Кришна. Все идите. Скажите все вместе Хари Кришна. Раз, два, три. Хари Кришна. Хари Кришна. Скажите, что чувствуете? Хорошо я чувствую все. Здорово. Скажите Хари Кришна. А? Хари Кришна. Хари Кришна. Харе Кришна. Хари Кришна. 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 Как вам понравилось? Радость, внимание, какое-то духовное возвышение. Зависимость, тратят свое время для того, чтобы, так сказать, прославить имя Господа. Да, очень Имя Господа, интересно. оно так светится, но нужно, Скажите чтобы Хари оно Кришна. освещало наши сердца. Хари Кришна. И Хари когда оно Кришна. освещает наши сердца, Ну прям хочется. Вот. Ладно. Скажите пару слов. Да. Например, очень интересно. Очень интересно, поэтому остановились, даже
засняли. Даже засняли, да. Так что И уже книгу даже взяли. уже книгу взяли, почитаем, да. Здорово. А скажите Хари Кришна, чтобы читалось легче. Хари Кришна? Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. А скажите вместе Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Здравствуйте. Пару слов, впечатления от сердца. Что чувствуете? Классно, мне нравится. Здорово. Это приятно. Я вообще Индию люблю, обожаю. Класс. Скажите, С Богом вам, удачи вам. скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Скажите впечатление ваше от сердца, что чувствуете? Очень приятно. Класс, и нам. Я последний раз, правда, такое в Италии видел, только Да? немножко по-другому. Да. Прям в Италии, вообще здорово. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. А вместе? Вместе. Хари Рама. Хари Кришна. Спасибо. Кришна, Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама. Hare
Впечатление. Да скажи, что ты я не знаю! Вообще, просто круто! Тогда скажите Хари Кришна. Хари Кришна! Хари Кришна. Ваши впечатления от сердца, что-то скажите, что чувствуете? Ну классно, классно, весело, прикольно. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Супер Кришна. Супер Кришна. И нет, супер. Священную пищу мы каждый день можем испытывать вот эти духовные эмоции. Поэтому берите книги, развивайте святое имя и будьте счастливы. Пару слов от сердца, ваши впечатления, что чувствуете? Я всегда позитивная. Всегда? Да. Мне не нужен топик. Скажите Хари Кришна. Хари Кришна. Хари Кришна. Hare Krishna,
сердце? Класс. Весело, Обстановка. интересно, Да, хорошая обстановка. необычно. Харе-харе-харе. Понравилось. Очень. Здорово. Скажите Хари Кришна. Хари Харе Кришна. Кришна. Хари Кришна. Покажите книжечку. О, класс. Читайте. Хорошо. Что чувствуете? Скажи, что ты Давайте, не любишь Юрчика. стесняйтесь. Не Говорите. знаем, что сказать. Что чувствуете? Что у вас на сердце? Сегодня праздник, весело и добрый, все по душе. Теплый. Спасибо. Скажите Хари Кришна все вместе. Хари Кришна. Марафон 108 Харинам.